космические организмы требуют отдыха. Наши космические... Я понял. Ваш космический организм требует отдыха. А самый лучший отдых как раз на природе. Эх, сейчас бы чего-нибудь покушать. Покушать. А в лесу-то, кроме грибов, ничего и нету. Ничего нету. Пошли грибы собирать. А что такое грибы? Ну, это такие ножки с шляпками. Или шляпки на ножках. Ищите, не ошибетесь. Это грибы? Нет, это какая-то ветка. Ветка. Это грибы? Нет, это цветок. Цветок. А это грибы? Нет, это лягушка. Лягушка. Квак. Возьмите меня, съешьте мою шляпку. Возьмите меня, съешьте мою шляпку. Смотрите, вот еще гриб. У него красная шляпка, а на ней белые точки. Ну и что? Это мухомор. Плохой гриб, ядовитый. Есть нельзя. Тьфу. Есть нельзя. Тьфу. Что? Отравить решили? Ну, сейчас я вам покажу. И-я! Уа-а-а-а-а! Вот так. И нет грибов. Смотрите. Откуда в вашей летательной тарелке наши сосиски? Я взял их про запас из большого холодного дома. Из холодильника. Ай, молодец. Мяу, жить можно. Но нужен костер. Их же нужно разогреть, поджарить. Ну, ничего без меня не могут. Вот вам спички. Смотрите, какой-то грибник спички потерял. Вот теперь костер и разведем. Маловат костерочек-то. Еще давай, еще. А вот это уже опасно. Это же катастрофа. Это лесной пожар будет. Всем пожаром пожар. Тушите его, тушите. Ветками забрасывайте. Листьями засыпайте. Травой. Вы что? Вы так только подкармливаете огонь. Землей его надо, песком да водой заливать. Уф, мяу, чуть не сгорели. Как оказывается, опасно костры разводить. Особенно в лесу. Да уж нет, с огнем я больше не играю. Теперь только с водой. Она куда безопаснее. Мне купаться захотелось. Я купаться побежал. Костик, подожди, я с тобой. Ой, а здесь написано: купание запрещено. Я только до того берега и обратно. Плыви, далеко не уплывешь. Не будь цели кослющему. Бумс! Уа-а-а-а-а! Бумс! Уа-а-а-а-а! Бумс! Помогите, тону. Костик. Внимание! Хватайся за мой хвост. Живо!
никогда не стоит купаться в озере без разрешения взрослых, особенно там, где купание запрещено. Я вот вообще против купания. А как же чистота? А что чистота? Мы, коты, умываемся. И да, рад вам сообщить, что вы прошли обучение и вам присваивается звание «Юный спасатель». Юный спасатель. Муха какая-то назойливая, надоела уже. Преследует нас и преследует целый день. Кыш, кыш. Уважаемый Жмых, Уважаемый Плутон, мы все поняли. мы все запомнили. Мы сейчас же полетим и обучим всех жителей нашей галактики этим несложным, но таким нужным правилам. И это правильно. Теперь вы много чего знаете. А это уже за нами. Щабуда, Тубадум, Калаба. До свидания, Земля. до свидания, земляне. До свидания, Жмых. У тебя очень красивое имя. Плутон. До свидания. Не забудьте пристегнуть ремни безопасности. Ну, теперь все в порядке.